Ми бажаємо вам гарного настрою. Сьогодні хочемо познайомити вас з надзвичайно цікавою людиною, яка знає, чого вона хоче в цьому житті. Вона практично творить своє життя сама. Знайомтеся, це Світлана Хісамуддінова. Вона посол миру, вона кандидат педагогічних наук, майстер спорту зі швидкісного бігу на ковзанах. Вона ще й поетеса. А ще вона переможець багатодобових пробігів у Нью-Йорці та Швейцарії. С чем она завитала на Черкащи, но мы сегодня и Мы вас да, витаем. Молодцы, Пани Светлана, хочется дезнатись. от каким образом вам удается себя вот так вот позитивно в жизни настраивать? Ну вы знаете, наверное, потому что я поняла, что жизнь наша да... Это миг между прошлым и будущим. Правда. Так коротко наш мимолетный век. Поэтому хочется жить, радоваться жизни. И не важно даже, сколько суждено прожить. А вот дать шанс счастливой жизни, я просто хочу. Я даю себе этот шанс. А когда пришло вот это вот чувство, что надо вот жить как-то по-другому? Вот, наверное, я мне уже 69 лет, и у меня сейчас ощущение такое, что я только появилась и начинаю по земле ходить. У меня было всегда как-то с детства. Я родилась в войну в сорок четвертом году. Вот. Но ощущение радости, оно не проходило. Наверное, знаете, как вот ребенок приходит в эту жизнь, он вот в восторге, да? И вот как прожить вот эту нашу сложную, непростую жизнь в восторге, уйти в восторг, вот это задача. Вот эту задачу, наверное, я стала осознавать, наверное, только в 49 лет, когда уже вроде было что-то достигнуто, там мастер спорта, кандидат наук, а что же дальше? И вот узнав о людях, которые, несмотря на возраст, несмотря на сложности жизни, умеют быть счастливыми и радостными, я, так сказать, стала <laughs>, повторять это же. Частичкой это так просто. У этих людей, да, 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 я взяла как раз, знаете, на вооружение философию, очень мудрую и нужную в современном мире философию интегрального такого самосовершенствования, то есть обретение гармонии духа и тела, обретение радости и счастья, и самое главное, вот это самопреодоление. Победи себя, вот самая главная мысль в жизни каждого человека должна быть не только в спорте, а вообще в жизни победи себя, ты будешь счастлив, удовлетворен. А вы сами из России, а вот с какой целью вы приехали вот именно в Украину? Цель моей жизни, вот уже, знаете, наверное, изменяя себя, совершенствовать этот мир, это вот цель большая жизни. Вот я бегаю до сих пор, вот в этом году бежала я в Нью-Йорке в апреле 6 суток, пробежала 520 километров. Это уникальнейшие старты, они проводятся международной марафонской командой известнейшего в мире человека, который вдохновил меня и очень многих людей на планете. Его имя Шричен мой. И вот 22 года я иду по этому залитому солнцем пути и поняла, что мой пример — вот мы его преодолели. Но очень важен и детям, особенно молодежи. Да и людям пожилого возраста. Потому что, когда я говорю, что мы сами сможем сделать жизнь счастливой. А как? Как вот в нашем мире быть счастливым? Я говорю, надо очень захотеть. Спрашиваю аудиторию, а кто не хочет быть счастливым? Нет, руки, руки не поднимаются. Я говорю, что для этого надо? Очень немного надо. Совсем немного надо. Лишь только руки к солнцу протяни. Вот протягиваем руки к солнышку, берем mm -hmm. это солнышко. С улыбкой доброй, улыбнитесь, прошу. С улыбкой доброй, радостной и нежно, на восходящий новый день взгляни. Отвесь поклон ты, матушке земли, благодарность, понимаете? И небо нежным взглядом обласкай. Прильни губами капельком росинок, и распрямившись, очень важно, распрямившись, с новый день шагай уверенно, ни в чем не сомневаясь. Поверь, что добро всегда побеждает зло. Не забывай, что земля живая, и мы, как мать, должны беречь ее. Вот эта мысль о том, что мы пришли на эту землю не просто так, а чтобы мы могли стать помощником нашего Творца, сделать нашу планету лучше и прекраснее. Вот, вот эта задача. Поэтому я уже без устали дома и практически не бываю. Ваш город у меня 471 за мои 14 пенсионных лет. Вот я 20, 12 июля попала на Украину, начала с Херсона. Ваш город 19 и будет 25-й мой город, Чер Чер Черновцы, uh -huh. 25 -го апреля я заканчиваю. И потом уже 11 июля, ой, ноября я уже лечу в Хабаровск, Владивосток, uh -huh. Находка. Меня я востребовали. Вы успели рассмотреть красоты нашего города? Красоты, ну, холодновато немножко, так особо не погуляешь. Но, вы знаете, ваш город удивительный. И, наверное, самое главное – это люди. В городе. Столько доброжелательности, столько доброго участия, я вижу прям везде, где, где бы я ни появилась. Вы принесли с собой такие маленькие-маленькие книжечки. Что это за книжечки? Ой, вы знаете, это действительно кладезь мудрости. Это из тех 1700 книг, которые написал Чен Мой. Вы знаете, uh -huh. он и писатель, и поэт. И вот 700 уже переведено на русский язык. Это маленькие карманные книжечки. Вы знаете, чего ты хочешь? Чего ты хочешь? Вот что вы хотите? на погоды, Сейчас я открою. Я хочу хорошего здоровья. Да, вот все мы хотим, да? И вы знаете, Шичин дает такие советы, на чем концентрироваться. Он говорит, Концентрируйся, медитируй на танцующего ребенка. Представляете, ребенок танцует, и мы глядя на него уже сами входим в этот uh -huh. образ. Вот, если ты хочешь скорости, он, мне, знаете, что, часто мне помогает вот его советы. Он говорит, концентрируйся или медитируй на оленя. Бегущего оленя. Представляешь, это такой бегущий олень. И вот когда у меня падает скорость, я чувствую, что я устала, вроде бы, О, мне говорит, я устала, я себе повторяю и повторяю. Я олень, я олень. Не бежать быстрее, не лень. Помогает. Улыбаюсь на ходу и быстрее бежать могу. Помогает? Это, пов... Да еще как. Вы знаете, вот, это же мысль. Мысль, она движет энергию. Вы согласны с этим, да? И вот когда я бегу, я говорю, я олень, я олень. Вот, не бежать быстрее, не лень. И чувствую, что у меня расправляются плечи поднимается да. рога, и шаг, шаг становится очень свободным, таким широким. Ощущение такое, что действительно, я парю, появляется скорость. То есть мысль, которую мы руководствуемся, она, она дает ощущение и да. радости, и счастья, и наоборот уныния. Поэтому я всегда и говорю себе, и другим. Если сядешь ты в поезд уныния, постарайся скорее понять, что примчет он в страну разрушения, где не сможешь счастливым достать. Спрашивать вот. у вас о хорошем настроении, как вы его творите. Ну, мне кажется, что вы всегда в хорошем настроении, нет? Ну, раньше этого не было. Но вот 22 года я следую по этому пути интегрального такого самосовершенствования, обретения гармонии духа и тела. И я каждое утро, каждое утро вот в обязательном порядке я встречаю радостный рассвет. И вот эта концентрация на том, что э, купаюсь в этом рассвете, какое счастье жить на этом свете, напоминаю себе с, с восторгом, может быть, детским, новый день встречать и в этой красоте к мечте бежать. То есть я даю себе установку вот этот праздник жизни. Есть я. Это уже счастливый случай. Есть этот мир, в котором есть возможность расти, подниматься выше. И вы знаете, я всегда говорю, может быть, и себе и так, что я никому не дам разрушить алтарь души, сокровище мое. Никто не уничтожит эту птицу, летать, которая вечно суждено. Поэтому какие бы сложности не представляла мне внешний, внешний мир и моя жизнь, я, знаете, скажу себе так что я купаться в солнце я хочу, к его восходу прилечу, как птица, с песнями паря, весь мир любя. Все. Понимаете, я, я дала себе задание э, в свою жизнь прожить счастливо. А каким образом вы пришли именно к вот э, нынешней философии жизни? Что-то случилось? Да вы знаете, случилось наверное то, что э, когда человек, вот и я в том числе, достигла каких-то, может быть, успеха, став кандидатом наук, там, мастером спорта, а что же дальше? Понимаете? Вот пустота, э, цель Какая-то расплывчатая. И вот, вот этот период был какого-то очень, знаете, обострения болезней, которые были связаны со спортом. Вот, и возраст уже давал о себе знать. И вот в этот период как раз 49... Это было 49-50 лет. Это было 38 mm -hmm. лет. 38, mm -hmm. вот между вот 49 -ю. Вы знаете, вот пустота немножко была, работа, все это. Но не было какой-то очень большой важной цели, которую каждый человек должен себе поставить в этой жизни. Расти, подниматься выше. Радоваться самому, радовать Творца, чтобы когда-нибудь услышать, достоин ты великого отца, стать помощником, стать что-то сделать свое в этом нашем непростом мире, чтобы мир стал светлее и добрее. Вот. И это пришло в 49 лет, когда в моем институте, где я преподавала, это был 91 год, когда заговорили о духовности человека. Помните, как все молчали, молчали, mm -hmm. мы все. Слово йога у нас тоже как-то прятали от нас. А йога, это, знаете, это сама жизнь. Это в переводе с санскрита э, союз с истиной, союз с источником, союз с высшим. Это вот перевод, дословный перевод. Поэтому вот йога сердца, которую я занимаюсь уже 22, лет, 22 года по методике Шичин Моя, я узнала вот 22 года назад, что 47 лет это движение, вот сейчас уже в этом в мире, в нашей стране 23 года, это э, та философия, которая позволяет человеку подняться не над кем-то, а над собой, э, идти дорогой света, любви, радости, счастья, и самое главное, обретение гармонии духа и тела. Потому что мы же многоплановое существо. И я всегда говорю так, что единство тела и души. Создать такой союз пиши, Вот прямо в школах ребяткам и, и, и молодежи, и пожилым людям говорю, потому что э, тело сонное, оно ленивое. Оно да, хочет спать, да, кушать, да. да? Вот. Ум у нас ограниченный, сомневающийся, который постоянно нам говорит остановись. Ты уже устал, тебе у -у -у. уже у тебя болячек много. Вот. Но есть у нас еще главная часть нашего существа. Это вот наш прекрасный ребенок. Это наша душа. И вот когда обращаешься, вот я уже 22 года ежедневно регулярно утром, пока еще тихо в окружающем мире, пока нет вибрации вот этого внешнего мира, я подхожу к алтарю своей души и вдыхаю этот радостный рассвет, понимаете. И концентрация моя, на прекрасном. солнышко нет, но оно уже есть, оно оно уже в моем сердце. И тот божественный цветок, который в душе у каждого из нас он есть. Господь для всех Его припас. И Он начинает под действием этих лучей распускаться у тебя в сердце. И ты сидишь, воображаешь, что ты действительно наполняешься вот этой красотой, чистотой, ароматом этого цветка. Светом. Светом. Угу. И все, вы понимаете, вот даже вот эти упражнения, которые я в школах делаю, и учительница потом, завуч, говорит: Ну вот, ребятки, вы теперь знаете, как быть счастливым. Так что вот давайте. Практические да. советы какие-то есть? Вот Конечно, как, есть. что делать людям, которые вот не знают, что вот пришла-то тот а, какой-то момент что -то в жизни, что-то надо сделать, а как начать? Ну, вы знаете, наверное, действительно, сложно жизнь. жизнь у нас непростая. Она из подъема, из спуска, из восторга, грусти души. Но я, знаете, вот как всегда себе сказала так, что может быть, так опять стихами мне легче стало говорить. Как день и ночь, как свет и мгла, как око два, как два крыла. Успех сначала, а потом падение, то невезение, то благословение. Подняться надо и сильнее стать. Подняться и сильнее стать из невезения, слез, успех слагать, чтобы ярким светом засиять. Найти в себе вот эти силы внутренние. И сказать себе, для, ну, напомнить, может быть, для чего я пришел на эту землю, что я человек, я хочу э, расти в этой жизни. Это непросто. Ну, знаете, когда у тебя э, есть э, вот этот плач души о совершенстве, когда вот, появляется вот эта пустота и голод, я хочу что-то изменить, я хочу новизны, хочу, э, можно сказать, увидеть новизну э, минуту утреннего пробуждения по-новому взглянуть на жизнь свою, на смысл и важность своего рождения. И точно так же, как река течет, и в тот поток нельзя вступить два раза. Так каждый жизни миг и чистый, но его принять нам надо как награду. Пусть в прошлом были промахи, грехи, ошибки, трудности, неудачи. Без этого никак нельзя. Жизнь, как река, смывает если следы. И в новый день сумей войти, не плача. Как важно, чтобы сумели не скорбить о горьком опыте, о разочарованиях. Понять, что наша цель на этом пустыре построить свое новое сознание, почувствовать этот плач души о совершенстве. Это первое, что нужно. Второе, что важно, начать дисциплинированную жизнь. То есть суметь делать не только все, что ты хочешь и что желаешь, и в жизни, удовольствия, но еще и жизнь устремления к совершенству. Наметить себе план. Да, я хочу утром встать пораньше сделать эти упражнения вот, на концентрацию, э, почитать, может быть, что-то из так, одухотворенных книг, послушать прекрасную музыку, спеть что-то, какую-то красивую песню, которая опять-таки тебя вдохновит на что-то хорошее, одеть кроссовки и пробежать хотя бы... 35 3, километров. Хотя бы 2 мили, 3 километра. Вот то, что советует нам вот эта философия. То есть дать возможность всем частям своего существа получить эту пищу. А зачем бежать так много? Несколько суток? Вот, вот это, это да, вот это вопрос. Что это? Зачем? Меня многие не понимают и говорят, что ну, это безумие, что я укорачиваю свою жизнь якобы на 20 лет вот такими пробегами. Но я отвечаю не своими словами, а словами очень мудрого человека. Он сказал так, лучше износиться, чем заржаветь. Но я почему-то не ржавею, наоборот. У меня сейчас энергии больше, чем в те молодые годы, когда я была мастером спорта. Это первое. Ну и, наверное, зачем бежать? Вы знаете, я никогда не думала, что, будучи мастером спорта, я побегу 50 лет э, марафон. Это угу. 42 километра. Это много. Мой ум тогда не воспринимал, что это возможно и кому это нужно. Угу. Ну, вы знаете, наверное, вот маячки в жизни, которые, так сказать, вдохновляют нас, вот люди первопроходцы, они очень важны. И вот я уже говорила, что в 49 лет я узнала об этих людях, Единственная женщина, сейчас уже их четыре, тогда пробежала 13 раз 5 тысяч километров. И у меня сразу думаю, а что же я? Надо же хотя Чтобы бы 40 километров, 42 не пробежать. Не то что не остать, просто захотелось 50 лет попробовать вот этот, испытать себя И на как прочность. Испытали. Испытала. Знаете, как это было непросто. Я еле добежала, через 20 километров у меня стало судорогами сводить мышцы. Я не готова была. Это сейчас я уже готова. Сейчас у, -у, -у. у меня уже 53 марафона, вот уже за Сколько километров? 53 ну это надо умножить на 42. 42 за 195 — это один марафон. У меня сейчас уже 10, ой, 10, 33 суточных пробега. Вот в Киеве пробежала. Прошлое две недели назад. Тысяч, вот. Тысячи километров да, нет, это 100, я пробежала, сколько-то, 114 километров вот в Киеве. Сейчас доставлю. Вас никто не смог победить, да? Нет, меня победили. Мне не важно. Вы знаете, вот второе место заняла среди тех, кому 60 лет. Там женщина была одна, 81 год. Вы представляете, она пробежала тоже хорошо 104 километра. Скажите, а у вас не возникает такого чувства, вот, э, желания сесть возле камина, э, за чашечкой, отдохнуть. может быть, чая такого горяченького, связать носки родственникам, присесть, отдохнуть? Или вы все время в движении? Вопрос хороший. Мне уже не один раз задавали корреспонденты. Вы знаете, нет, наверное, во мне это не она живет. И она, наверное, знаете, я скажу вам так, не хочу сидеть, лежать, мне бы лучше побежать. Не хочу. Куда не хочу. бежать? Бежать к, к солнцу, в к свету. Магазин. Нет, к совершенству. Нет, туда нет. Вот почему mm -hmm. я вот когда стартую на вот этих 19-соточных пробегах, 16-соточных в Нью-Йорке, сейчас, правда, их уже не проводят, но сейчас вот я вот этот год бежала 6 соток, я стоя на старте, вы знаете, конечно, это не просто. Это палаточный городок, мы бежим по одномильному кругу, там погода меняется, шквальные ветры, дожди проливные суровые условия. И ноги в крови, пот и слезы. Но вот стою на старте, и у меня, знаете, вот вся моя концентрация на том восторге, который я получу через, через энное количество дней, суток. И вот это удивительная вещь. Вот Шиченмой нам сказал так, что бесконечно пути совершенства, бесконечно. Он по своим примером до последних дней своей жизни поднимал колоссальные тяжести, писал стихи, музыку и дал 700 открытых концертов мира, и вот играл на 170 инструментах. И он сказал так, что нет предела совершенству, все наши ограничения находятся здесь, в уме. Я это чувствую. И вот сейчас, поскольку я остановила свои, так сказать, ограничения ума, и я открыла свое сердце миру, я чувствую, что, знаете, как ребенок. Ребенка ж не остановишь. Он может бегать, и он не может не уставать. И вот я не знаю, где это где это финиш. Финиша, наверное, не будет. он будет где-то. Но он будет радостный и счастливый. Хотел бы предложить вам спеть песню. Вот вы пришли с гитарой. Если есть у вас желание такое, нам было бы очень интересно послушать. Послушать. Да, вы знаете, самое интересное, что я нигде не училась может быть, подыграю себе. Но почему-то через музыку хочется очень важное высказать себе и людям сказать. Может быть, вот такие строчки. Любая душа, строка, Прекраснейшей книги судим, Молитва, стук вечный в дверь, Что Бог открывает людям. Пусть истины мы соживем, Без страха, не зная сомнений, На встречу сам Бог придет, для всех его приглашения. Любая душа строка прекраснейшей книги судеб. Вот об этом хочется говорить человеку, что ты не раб, ты не грешник, а ты, ты дитя Вселенной. И говорю себе так и другим. Я дитя Вселенной, я мечта Творца. Радость единения всюду вижу я, как цветок прекрасный сердце расцветет. Боль обид, печали навсегда уйдет. Как ребенок малый зарыдаю, я дальний зову слышу, вдруг это меня. И помчусь, как птица, за мечтою я. И вот, может быть, объясню, почему мне удается бежать такие дистанции большие. Секрет. Вступить в единство со Вселенной и мощью океана стать. И птицы в небо устремиться, и бесконечностью и птицы в небо стремиться, и бесконечностью дышать. Такая сила в единении всего живого на земле. И одиноко я не буду, земля и небо, всего во мне. И одиноко я не буду, земля и небо, все во мне. Вот найти эту гармонию с собой, с окружающим миром, так важно. Я очень благодарна судьбе, что я нашла свой путь в этой жизни, что у меня есть проводник, который ведет меня, мой лодочник. И, знаете, может быть, скажу так словами, обращаясь к Учителю, к Высшему. «Ты моя защита, ты мой светлый луч, солнце ты мне даришь, бережешь от туч, на рассвете чистом песню подаришь, нежно приласкаешь, промахи простишь, проводник надежный к цели поведешь, к золотому берегу ты мой плод прибьешь». Я живой этим, понимаете? Я живой и хочу вот эту радость, которая во мне живет, и расплескать просто. Таких людей много? Вы знаете, мне так повезло, что у меня сейчас весь мир семьей стал. Движение это 47 лет в мире, и люди, которые вдохновлены примером самого Шичин мой, вот своими успехами, их много. У меня очень много сейчас друзей в мире. А в Украине? Удивительно. На Украине и в вашем городе есть люди увлеченные. Знаете, вот люди, которые хотят не просто ругать этот мир, критиковать его, а совершенствуя себя, изменить этот мир к лучшему. Не существовать, а жить. Конечно, да, очень важно. Ну что ж, огромнейшее вам спасибо за то, что вы к нам приехали, что вы дарите людям радость, свою улыбку, свои эмоции, свою энергию. Долгих вам лет жизни, чтобы вы... Еще больше в марафонах побеждали, в Украине в том числе. Спасибо. Спасибо, вам. Вот, может быть, скажу еще так, вам такие слова. Наверное, это счастье. Счастье отдавать то лучшее, что в глубине таится. Если это не осознавать и не отдавать, наверное, лучше не родиться. Спасибо. Ну, а мы продолжим удалить, тоже не промыкайте канал.